Сегодня мы опять играем в Челай. Так. Ночь опять. Ну, в принципе, мы же ночью в прошлый раз закончили играть. И, в принципе, ничего страшного. У нас есть зонтик, который нам может помочь в любой ситуации. Неважно, но нам нужно накопить сейчас монет, чтобы 50 серебряных монет. Вот этих, чтобы призвать торговца. Нужно здесь все осветить. Первое, чтобы было светло, а во-вторых, чтобы монстры не появлялись. А что телек выключил? Что? Так, а если... Сейчас мы накопим монет. Сейчас мы накопим монет. А еще я хочу проверить кое-что. Да, выпадает. Леочиха. Леочиха. Так. Ну, в принципе, абрикосы и яблоки довольно редко выпадают, поэтому нам повезло. Но мне выпадала ягодка, когда я один играл. Сейчас мы пойдем дальше исследовать ту пещеру. Кто там? Неважно. Зомби. Да блин. Где? Блин. Ай, да. Я пытаюсь его ударить, но я не знаю, куда бить. Все, больше не буду. Я пила. Ой, поцелуй на зеркале. Так, ну вот, идем в пещеру. В принципе... опять этот зомби. О, лайфовая уда. Блин, это свинец. Так, блин, не из-за того, что это свинец. В прошлом мире я вообще свинец никак найти не мог. Не мог. А из-за того, что ко мне зомби прыгает. Блин, что такое? Кто ко мне упал? Лево! Ой. Свинец я добыл. У нас есть уже 50 серебряных? Нет, далеко нету. Человечок. Зачем нам этот человечок? Так, идем дальше вглубь пещеры. Да я же факел поставил. Не поставилось. Вот. Угу. Ага. Ай. Как факел поставить? Это чувство, когда ты случайно ломаешь факел вместо блока. И заходишь в настройки случайно. И не можешь ничего сделать с этим. Так, ну... О, вот это... Тут сундучок есть. И рядом с такими штуками я почти всегда видел, чем выбор. Я есть добыча. Ты есть добыча. Статуя ангела. Можно будет продать ее. Серебро. О, ну все, торговец мне обеспечен.
Здесь скорость. Сюрикены. Бойкий шипастые ботинки. Позволяют лазить по стенам. Да, все идеально у меня. Макс, так ты понял, почему ты папе на плечи залез? За твоей игрой. Говоришь потом. Это что, кстати? Непонятно, что это. Ладно, используем зелье возврата. И строим домик нашему торговцу. Вот так, вот так, вот так, вот так. Так, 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 так. Оп, оп, оп. Что мы такой большой, кстати, стоим торговцу? Ему и маленький подойдет. Вроде нормально. Верстак делаем. Зачем я столько сделал? Да кто знает вообще? Делаем стул. Делаем стол. Вот. Делаем дверь. Ломаем блоки. И ставим дверь. Ставим стол. Ай, блин, здесь поставил. Ладно, неважно. Ставим стул. И теперь... тут еще один факел. Он должен подходить, типа. Я там... Вот. Надо отойти, чтобы ко мне пришел торговец. И подождать пару минут. Мы пока что порубим дерево. Хотя... Сначала надо скрафтить наковальню. А как скрафтить наковальню? Хороший вопрос. На него надо ответить. Я уже забыл даже. Так. В принципе, у меня есть только руда свинцовая. Где-то. Где она? Я слепой, да? И... Где моя руда? Вот она. Вот, железный. Необходимые предметы. Печь. Мне печь надо сделать. И чтобы переплавить. Ну ладно, давай копаться. До камня. Так. Его еще подается очень дорого, но это полезная вещь. Шапка шахтера, она просто светится постоянно. И тебе не нужно факела с собой брать. Ай! Ай! Блин! Вот камня добудем здесь. Так. Все, идем обратно. Ну что, сейчас мы скрафтим печку. Очень торжественный момент. Да как печку скрафтить? Гет. У меня что, камня не хватает? Где камень? Так, вот он. В смысле? А из чего печка тогда делается, если не из камня? Как сделать печку? Алло? Так. Печку как сделать? Как сделать печку? Давай подумаем. Никак? Или что?
Что можно из факелов сделать? Костер-то мы сделаем. Полезная вещь. Возле костра жизнь быстрее восстанавливается. Торговец прибыл. Сейчас поторгуем обязательно. Ну, как печь сделать? Не знаю. Ладно, пошли к торговцу. Где он, кстати? Можно его засидеть сначала. Все. И засидеть. Ай. Да как перепрыгнуть это? Что, торговец, поторгуем? Посмотри на мою землю. Она очень сухая. Не сухая она совсем. Вот, каска шахтера. Дает свет минушение. В смысле? Она у меня в 2 раза меньше стоит. Пошел мне. Вот, можно наковальню купить. Все, heavy metal. Сразу и печь никакая не нужна. Наковальню тоже, если вы не знаете, можно, по-моему, сделать. Да блин, я сейчас умру еще. Ай, пойти. Так, зачем я эту штуку здесь вообще поставил? Да, уйди от меня. Уйди отсюда. Да, отодвинься. Ты издеваешься надо мной? Когда я это уже поставил? Она поставилась. А я не могу в наковальне сделать? Я могу в наковальне печь сделать. Ну, да. Для этого обязательно нужен торговец, чтобы печь сделать. Хотя бы печь сделал. Так, отодвинься. Вот так. Печь ставим. Так. А в печи мы можем уже переплавить. Ты сегодня никуда не выйдешь. Дорогая, я сегодня вещи тащить. Нет, ты не будешь. Какие вещи? Я чуть видео не сделал. Так. Флюгел. Свинцовая дверь. Да, очень полезные предметы, конечно. Невероятно полезный. Ага, да. Да. Костер, что ли, поставим? Вот. Все, дай костер поставить. Ой, слизень несчастный. Так, давай, ставься. Где тебя поставить? Прямо на доме. Все. В принципе, уже серия закончилась, поэтому... Пока-пока. Фу. Хотя сначала давай посмотрим, что у торговца еще есть. Опять. Покупаем за все деньги просто. Ну, почти. Всем удачи и всем пока.